Во-первых, я хочу сказать, что мы все очень благодарны вам, что, не на всю жахливу погоду, не на отсутствие информации по всем засобам массовой информации, мы все не знали, что что тут происходит, и мы пришли сюда. Сейчас на нас смотрится Сергей Нигоян с фрески, с барельефа на стене там. Я хочу всіх, про всіх героїв небесних сотні сказати, що ми зобов'язані реально довести їх справу до перемоги. Пройдемо маршем, щоб вони бачили, що ми є.

подяка каждому из вас. Порошенко немного мой враг, поймите меня правильно. Для меня враг коррупция, это система. Они оберегают свое болото и хотят, чтобы мы все в этом болоте утонули. Они уже из этого болота сами не выйдут. Мы должны выйти и окончательно их там утопить. Но не дать себя утопить. Сегодня Михайловская площадь, куда мы пошли первый раз, была полна, несмотря на погоду. Вся улица по дороге сюда была полна. Эта, эта площадь полна. То есть мы заполним любую площадь, мы заполним любой Майдан, мы заполним Крещатик, мы заполним все Майданы Украины, если мы это объявим и все вместе захотим. Поэтому я думаю, что Формат этого лагеря должен поменяться. Все мои буты в школьный табин. Сюда уже завтрашние заедут также дополнительно люди, которые будут обучаться методом мирной и демократической борьбы. Новые люди будут готовить, новые депортации, которые будут готовиться управлять государством вместо них. Друзья, в каждом центре мы делаем сейчас информационный купол, Тебу мы будем разом. Против, против информационной блокады. Вони брешут, але правда на нашей стороне. И мы пробьем эту сцену. Я хочу вас призвать. Наши газеты перепечатывать черно белым Наш телефон, наш наше оружие это наши телефоны. Да нам не нужны посредники с народом через альберхитческие каналы, кривые зеркала. А 3 декабря, 3 грудня я пропоную Почати процес, якщо вони не приймуть ці закони. А у мене є багато сумнів, що вони їх приймуть. Я пропоную з 3 грудня почати процес народного імпічменту президента і влади взагалі. Ім бічне! Ім бічне! Ім бічне! Ім бічне! У нас уже образовалась потрясаючі дро сьогодні. Самая худшая погода, какая может быть для уличных акций. Я ж старый революционер, я знаю, про что говорю. Снег, холод, слякоть, плохая погода. Мы вышли, потому что мы есть. Это что означает? Образовалось ядро новой Украины. Люди, которые опытные. Но есть много молодежи, которые все равно знают, как бороться, с кем бороться, знают, кто с нами борется, но все равно не испугались. Это означает, вы видели, когда мы шли, как люди нам махали руками из балкона, я же хожу по Киеву, я же езжу по Украине. Ко мне подходят, говорят, мы победим, у нас есть шанс, ну что, что-то получится? Получиться этот раз получится, тому що в этот раз ми очень сильно настроены, Ми налаштовані дуже серйозно, і нас купити неможливо, тому що ми є і тому, що ми знаємо, чому ми домагаємось. Великий Україні створити велику державу над державу Європи. Сьогодні вже дуже погана новина, що ми витримали цю жахливу погоду і всі прийшли. Зараз реально жах на вулиці Банкової. Але третього, я не знаю, яка буде погода. Загали, Але для украинцев буде дуже гарна погода, для Барик буде дуже погана погода, і ми переможемо.